Всем привет! Мы наконец-то перешили салон на CRA 290. И сегодня будем аккуратно монтировать мебель и ставить каждую деталь на свое место. Если интересна тема катеров, восстановления, подписывайтесь, впереди еще много классного. Салон у нас светлый, поэтому все тщательно накрываем, бережем от грязи и пыли, чтобы как можно дольше сохранить его в новом виде. Кажется, найдена еще одна деталь вот с этого места. Надо прикрутить еще вот эту штучку. А к некоторым панелям нужно прикрепить фиксаторы. Поэтому берем тот самый набор, который подарили мужу на 23 февраля, ищем отвертку и начинаем крутить. Фиксатор прикрепила, но работы меньше не стало. Поэтому, что было дальше, смотрите в следующем ролике. Пока!